53 тысячи за ТО? Вы в своем уме? До свидания. Ты куда звонил? Мне на 5-е ТО дилер насчитал 53 тысячи. На твой Хавейл? Да. А в Китаяну ты звонил? А это что? В Китаяне твое ТО стоило бы всего 20 400 рублей. А если бы он проходил все свои ТО в Китаяне, то уже сэкономил бы более 97 тысяч рублей. У дилера его ТО стоили 163 тысячи рублей, а в Китаяне они стоили бы всего 65.